Мне кажется, меня всегда не понимали. Людям я просто не нравился. Мне кажется, я их раздражал. Не знаю, правда, почему. Может, я был слишком напористый. Может быть, чересчур сильный. Я не знаю. Даже предположить не могу. Мне было так одиноко. По-настоящему одиноко. Ну, ко всему привыкаешь. Вот и я привык. Но однажды все изменилось. Наконец-то меня приняли таким, какой я есть. С тех пор, как я получил эту работу, моя жизнь резко изменилась. Я наконец-то чувствую себя полезным. Ветер. Давайте используем его энергию во благо. Инвестиции в энергию ветра.